На рыбалке 2 дня? А рыба где? Там, короче, история такая. Сеть поставил. Рыбнадзор приехал. И, короче, спиздили всю рыбу, блядь. Вот твоя сеть. Слушай, блядь. Она даже сухая. Она даже рыбой не пахнет. Да рыбы много. Да? Да, пиздец. В речке, конечно, много. Только в сеть ничего не попало, да? Да, рыбнадзор приехал, сеть забрал. Сеть забрал, а это что тогда? Он отдал, как типа компенсацию, типа. Сказал, что... он забрал. Ну, рыбнадзор забирает одну сеть, дает другую сеть. Да? Да. Чистенькую, свеженькую, да? Да. Тебе ничего не досталось, и все, что досталось, рыбнадзор забрал. Угу. Бессовестный ты, а? Угу. Я почему я бессовестный? Врать, потому что. Да у тебя уже нос, как у Пиноккио, вырос. Как у Пиноккио, блядь? Я тебе говорю, ловил рыбу. Пешком шли домой 2 суток, блядь. Не пили, вообще не пили. Ни грамма. А что меня уже шторит от запаха? Какого? Да я тебе говорю, рыба, блядь, напилась. Рыбой напилась. А где она? Рыбнадзор забрал, блядь, я тебе говорю, ну чё? Пьяную рыбу? Пьяную рыбу. А рыбу что ж они пьяного мужа-то не забрали? Какого? Я трезвый, ебаный рот был, блядь, пока рыбу пьяную не забрали. А, и ты с горя напился? Ничего не пил. Ни грамма. Пьяная в речке. А мы кто двое... же я траванул, не ты ли случайно? Мы двое... Себе наливал и ей. Мы 2 суток шли домой, блядь, я... ты смотри на меня, блядь, ёпты. Устал, в грязь упал, или этот рыбнадзор тебя окунул? 2 суток шли домой, рыба пьяная.